2015 месяца 2015 -го года отчисления дохода всех видов деятельности предприятия составили 25 миллионов 291 тысяча гривен. Это содержание жилого фонда, объектов благоустройства и, и прочее. В том числе доходы от основных видов деятельности 23 миллиона 597 тысяч гривен. Прочие операционные доходы 1 миллион 694 тысячи гривен. Это реализация запасов, аренда, эксплуатационные расходы, информационные услуги, специальные кредиторские задолженности и так далее. В разрезе по направлению предприятия жилищное хозяйство 20 миллионов 634 тысячи гривен, арабжире 12-3 тысячи гривен, участок транспортных средств и механизмов 531 тысяча гривен, участок благоустройства 2 миллиона 215 тысяч гривен, дополнительные услуги работы сторонним организациям, дорога, вместо деревья и так далее 204-2 тысячи гривен, другие операционные доходы до 1 млн 694 тысячи гривен, в том числе. Организация запасов 66 тысяч гривен, аренда 965 тысяч, коммунальные услуги арендаторов 145 тысяч гривен, эксплуатационный сбор 364 тысячи гривен, другие доходы 216 тысяч гривен. Фактически доходы по сравнению с плановыми доходами. Фактически показатель по жилищному хозяйству больше планов на 3 миллиона 448 тысяч гривен. В связи с установлением 1 сентября 2015 года новый тариф содержания домов и сооружений и домов территории по каждому дому отдельно. Это решение Долковского городского совета 15 июля 2015 года В течение 2015 года предприятия были выполнены дополнительные услуги, работы с строительным организациям, ассортированный горох, подвеска и так далее на сумму 204 2 тысячи гривен. Арендная плата в 2015 году составляет 281 тысяч больше запланированных показателей в связи с увеличением индекса Ну, это, по месяцам я не буду говорить о них. В связи с ростом в каждом месте стоимости коммунальных услуг, газа, электроэнергии увеличились фактические доходы по статье других доходов коммунальные услуги арендаторов на 13,6 тысяч рублей. По статье организации запасов фактически доходы меньше на 9,8 тысяч запланированы в связи с уменьшением заявок жителей города. По статье прочие доходы фактически доходы больше на 124 1 тысяча от запланированных в связи с предприятий пополнения работ и предоставленных услуг 26 миллионов 400 тысяч рублей. В том числе основные работы на, на, выполнение работы услуг. Основные расходы на выполнение работы услуг. 24 миллиона 84 тысячи рублей. Заработная плата 11 миллионов 513 тысяч гривен. Очисление а социальных фондов заработной платы 4 миллиона 23,5 тысячи гривен. Налоги местные бюджеты на землю, воду, окружающие и так далее 44 лет гривен. Материальные затраты 2 миллиона 188,2 тысячи гривен. ГСМ 1 миллион 166 и 9 тысяч гривен. Энергоресурсы 2 миллиона 746 и 2 тысячи гривен. Тысячи гривен. 2 тысячи гривен. Услуги сторонних организаций. Это содержание ремонт плитков, подбор, услуги банка. Итого 2 миллиона 54 и 1 тысяча гривен. А мы всегда, может тысяча гривен. Прочие зарплаты для командировок, суда, и тому подобное. 159 тысяч гривен. прочие операционные расходы 2 миллиона 26 тысяч гривен. Это обладатель больничных 5 дней, начальник больничной, судебные расходы, капитальные, материальные помощи и так далее. Фактические расходы, по сравнению с плановыми расходами, После поиске заработной платы, учреждения на заработную плату, как в себестоимости, так и в административных расходах, больше запланированных расходов в связи с индексацией заработной платы. В течение 2015 года значительно увеличилась стоимость материалов, ГСН, поэтому фактически затраты по статьям с материальные ресурсы и расходы, связанные с использованием служебных автомобилей, больше запланированных расходов. Фактически расходы по статье на больше запланированных на 1 миллион 212 800 83 рублей. Плановые расходы рассчитаны согласно бюджетного тарифа, в котором стоимость электроэнергии для освещения мест общего использования и работы рекламы составляет 24 копейки СНДС, а фактическая стоимость на данный момент 700-750 гривен. Также каждый месяц растет стоимость газа, отопления, электроэнергии для предприятия. Какая же ситуация сложилась по статье на административных расходов. Кстати, у сторонних организаций входят расходы, которые предоставляется сторонними организациями, технически обслуживающих клуб, рыба вывод мусора, условия сохранения смерти, почтовые расходы, расходы связи, услуги банка и другое. Плановые расходы по данной услуге рассчитывались согласно тарифу действующих с 1 числа 2009 -го года. В течение действия тарифов увеличилась стоимость почтовых расходов, услуги связи, услуги банка. Тарифы уже за 1%, процент комиссионного сбора, например, и фактически это уже 2%. И другое. Также увеличилась стоимость технического обслуживания стол. Прочие операционные расходы. В связи с каждого месяца стоимость коммунальных услуг, газ, отопление, электроэнергия, увеличились фактические расходы по статье других доходов коммунальных услуги и арендаторов на 25,4 тысячи рублей. Статья перечисления 50% аренды платы местных бюджет рассчитывается согласно оплаченной сумме аренды. Фактические расходы по статьям оплаты нетрудоспособности больше запланировать в связи с увеличением заболеваемости работников предприятия в зимний период и повышение размера минимальной заработной платы. От какие прочие расходы, больше плана на 940 и 2000 гривен. В связи с увеличением судебных расходов в штрафы денег. Финансовый результат от всей операционной деятельности убыток 1 миллион 109 тысяч гривен. Благодаря принятым с 1 сентября обоснованным тарифам по содержанию жилого фонда, предприятия потом 4 класса октябрь и удалось сократить убытки на 1 миллион 219 тысяч гривен. В 2015 году незапланированные затраты сорвались на и тарифы не другими доходами составили. Индексация заработной платы с отчислением в фонды 1 миллион 565 и 6 тысяч гривен. Я уже вам сказал, а убытки у нас 1 миллион 109. Стоимость электроэнергии в тарифе, действующем с 1.04.09 по 1.09.15, предусмотрена стоимость ТДС 0,24, дальше по факту было 0,42, 0,63, 0,786, итого 1 миллион 102 тысячи гривен. Рост стоимости топлива 140 и 50 тысяч гривен. Рост стоимости электроэнергоресурсов, газ, электроэнергия, для душных предприятия, отопление, вода 153 и 8 тысяч гривен. Значит, конечно, не сам за несвоевременную оплату налогов 314 и 8 тысяч гривен. Основные фото Просто ну, на комиссии слушали вас, на исполкоме слушали, убытки услышали мы. В этой связи, вы помните, у нас возникали вопросы, как может коммунальное предприятие рыночной торговли парковка сработать за 15 год 57 тысяч прибыль, а такое предприятие, уважаемое, как ваше, сработать с минусом 1 миллион 109 тысяч. Итак, чисто чистая миссия сработала с прибылью 36 тысяч, а ваше выживание 36 не обращались да, за да, помощью местному но... совету по инфекциям? просто, вопрос... векса, Сейчас лет... просто когда нет. трудно в бизнесе, то вы если ездить на Волге, получается, на работу и назад, то в среднем где-то 10 квартир ежемесячно должны оплачивать поездки этого автомобиля одного. Так же, как и зарплату, 100 квартир должны в среднем оплачивать по существующему тарифу, 100 квартир должны оплачивать ежемесячно зарплату одного руководителя. То есть обычно люди живут, по протягивают ножки к молодежке. В этой связи, конечно, вопросы вам задавали на комиссии, хотелось, чтобы... денег увеличить тариф Я же вам задавал, сколько вам надо тариф сделать, чтобы вы жили, как говорят, в шоколаде. 10 гривен за квадрат. Сколько? 10 процентов. Отвечать можно? Да, Эрик, мы же не утверждаем вашу договоренность. Я понимаю, но я еще раз говорю, полтора миллиона забрала только индексация, которая не предусмотрена. Идет... А миллион сто у нас убыток. А я приезжал сюда, я начал свою работу с того, что проверил, сколько ж водители наши накручивают при поездках в Днепр и назад. И оказалось, что они накручивают процентов на 30 больше. То есть в назад 290 километров, 282 километра была администрация, накручивает накручивают 419. После того, как я это сделал, уже не накручивается. Я говорю о резервах, которые есть на предприятии. Если зарплата у городского головы такая, ну, то допустим большая, маленькая зарплата, это не менее. В данном случае идет речь о том, что вы берете деньги с людей, которые получают тысячу или тысячу. Мы не берем я дал задание. Вы делаете работы по благоустройству в городе Желтый Вод. Для того, чтобы оценить девочки, благоустройство количественное и качественно, необходимо контроль делать ежедневно. Поэтому, когда вы собираетесь чего-то в городе убирать, вы, пожалуйста, управление ЖКХ говорите. Девочки выйдут на место, посмотрят, надо ли там вообще убирать. А потом на перечень день утром они придут, а перед этим сфотографируют, как там было, а вот они придут и сфотографируют, как стало. Для того, чтобы оценить, убралось или нет, как я проверял, посыпались там да, до или не посыпалось после этого. Я не видел, как это посыпалось. А можно вечером сфотографировать? Да, Олег, вот это просьба будет. по благоустройству города это чисто бюджетные деньги. И они будут, должны все-таки иметь расходовать по контролю. Каждый день что в конце года уже невозможно подготовить, вывозились листья вообще там в сентябре или не вывозились, потому что уже декабрь, когда всем все позавитали. Вот такой план я решил сделать. Каждый день вы заговорите, сегодня наши девочки там будут убирать там-то и танки. Все, они выходят с управления ЖКХ, специалисты, смотрят, фотографируют, определяют, надо там убирать, не надо, отвечают, а и приходят, смотрят, убрали, и все. Они так, как они пытались, не воспитать, которые городские а У меня есть лучшее предложение управление ЖКХ нам да. дает э, работы сделать то, то, то. Поэтому вы не ходите туда, куда вас не просят. А это получается, таким образом, когда приходят люди, возле исполкома убрали кучу снега, приходят ко мне и говорят, Владимир Алексеевич, что это предположение? А заплатите нам за то, что вы кучу снега убрали, которую вы накидали вот там вот 17 -18 -го, это 18 -го. Это я да я не... вас не просил. Обычно платят за то, что просят. А когда не просят, не надо делать. Не надо, надо, надо навязывание в Вот это об этом говорится.